Здравствуйте. Добрый вечер. Вот это мне прям... Я вас знаю, да, я Спасибо, давно вас что смотрю. смотрите. Давненько, уже несколько лет вас смотрю. Мне прям... Ну, замечательно. Я Я, поражаюсь я вашей иногда сюда выдержкой. захожу. А? Иногда захожу сюда. Скоро буду чаще. Это хорошо. Я вот вами и Валерием, я не знаю, есть ли какая-то... Что почитать можно? Не знаю, ничего не читаю. Ш- Это Натренировать как-то. само так получается. Да. Это же просто что-то с чем-то. Железное, стальное, каленое. Ну, надо просто как ширмочку ставишь перед собой стеклянную, и все нормально. Все на ней остается. Потом так дворничками смахнул. А вот у меня проблема, ёшкин кот, я через себя Да. пропускаю. Ну, это тоже бывает, да. Но надо аккуратней с этим. Прям тяжеловато. Прям. Хорошо. Давайте, здоровья вам, берегите себя, да, я Спасибо побегу, вам, всего еще хорошего, увидимся, удачи. да. До свидания. Здравствуйте. Здравствуйте. Как у вас дела? О чем беседа? Вот этот человек как хромакей. Ты видишь, человек какой хромакей? Вот это он неправильно, хромакей. Вот, Вот богато живет, видишь? вот так могу сделать. Да. Так лучше. Нет, тот мне больше нравится. Сзади телевизор висит. Я понимаю, но мне просто нравится такой стиль. У меня тоже такой же стиль дома, просто мне нравится. Ага. Сейчас где-то на лужайке. Я не на лужайке, я в казибо нахожусь. Как казибо будет по-русски? Беседка. Вот такая железная беседка. Как она у нас? Как у нас? Ну, беседка. Беседка это что-то под крышей. Вот. Вот я и нахожусь под крышей, смотри. Вот я сейчас подниму вверх. Вот и есть крыша, беседка, видишь? Вот там фен стоит, видишь? Вот. Слушай, Я дядька, под ты беседкой миллионер, нахожусь. да, какой-то? Если у тебя в беседке вентилятор. Да, слушай. А что за Но в страна? Я беседке... такой... Пальма, да? А страна, я флаг такой... Что? Так это хромакей. Нет, Это ж флаг. хромакей. Ой, забудь про флаг. Флаг это... Если ты не знаешь такую страну, значит знать тебе ее не нужно. Слушай, Есть такая ну, штука. страну, может, я и слышал, но флаг я точно такой не видел. Ну, потом я знаю, что такое. Вот и резон. Если ты его не видел, значит знать его не нужно тебе. Что красный флаг, а внутри что? Я даже не разберу, что нарисовано. Ноги. Вот, терраса у нас, кстати, это называется. Во. Вот терраса называется. Вот видишь, сейчас тебе моя жена расскажет, что она мне заставила здесь строить. Это казибо называется. И она сказала казибо, На каком и языке? все. На английском. А я на немецком, я в английском не силен. Вот на немецком это терраса. Терраса. Понял. Слушай, Понял. ну поработал. Могу Терраса. Да, конечно. Поработал ты там, будь здоров. Хотя я 100 за 100 Казибо даю, это не сам беседка. ты делал. Не сам, да, делал? Фирма делала. Ой, да забудь. Дизайнила моя жена. А кто делал, это не имеет значения, кто делал. Слушай, ну похвастайся, а. А чему хвастаться-то? Ну покажи там, что, может, животные есть какие-нибудь? Крокодила Да вот стопудово здесь ворона. держишь дома. Крокодилов нет. Крокодилов у нас аллигаторы есть. Ну или аллигатор. У нас аллигаторы есть. Аллигаторы есть, но не у меня дома. Но они хранились везде. В смысле, Это город Майами. Как домашнее животное, в смысле, есть у людей? У людей есть, да. У людей есть аллигаторы, как домашнее животное. Они есть. Люди держат себе дома, если хотят. Я не хочу. Ну, слушай, у нас обезьяны, вон там эти как его, попугаи везде, обезьяны. Поест этот аллигатор все на свете. Если что, аллигатор что? Ну, обезьян, попугаев поест он, если будет. Ну, он, наверное, ест. 100% ест, наверное. Ну да. Может такое быть, конечно. Может. Ну, слушай. И дров дофига, это где-то камин классный стоит.
Да забудь, это все хромакей. Да Это все ладно, что ты. ложь. Ложь. Ложь, все ложь. Всё. Дворник я, дворник, вот дворник просто. А, кстати, у меня в чатике вас узнали, пишут, что вы бывший военный. Апачки, какие хитрые пацаны там у нас, а? Да, В разведка вашем работает, чатике. разведка работает. Ой, сейчас еще скажут, у меня еще есть вот этот вот медальончик сверху, который с такой галочкой. Их в Америке купить нельзя, это премиум. Ну, премию А почему мне рулетка нельзя? подарила. В Америке нельзя. В В смысле, Америке нельзя способ оплаты купить. якобы ну, не получается из-за способа оплаты? Да, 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 да. Ну, Так мне подарили, представляете? Мне подарили вот эту вот штуку. на сколько? А в Неделю, Америке только 3 месяц? человека. Нет, мне подарили на lifetime. Ох ты. Ну, Да, значит, представляете? имеете какое-то отношение к этой рулетке? Хах. Нет, так я же такой зажиточный хохол. Вот. Эх, Нет, блин. или как я, москаль меня называют? Москаль. А нет, они меня москалем называют. Вот я москаль. Я зажиточный москаль. Слушай, сигаретка у меня потоньше, чем твоя, Кто на что учился, дорогой человек? а? Зато я курю по-настоящему. А ты ведь не в затяг ее? М. А зачем мне сосать? Я подсасываю. Молодец, что с юмором. Да я вечно с юмором. А чё мне... Если кто-нибудь спросил в рулетке, когда-нибудь видел, что когда-нибудь я ругался? Никогда не видел. Я никогда не ругаюсь ни матом, никогда не кричу ни на кого. Я Классный, всегда улыбаюсь, потому что у меня жизнь спокойная. пишут, классный дядька, у Бабичева был. Много чего рассказывал. А, про Саша, охоту. да. У Саши, да. Про охоту, да. На аллигаторов, представляете? Канал смотрю на... А только на аллигаторов или на козлов, баранов тоже охотитесь? Ну, я на разных охочусь, да. Когда сезон на что-то, да, я могу поехать, да. Я смотрю, подписан на ютубе канал охотника Мацкевич, Мацеркевич, точно сейчас не вспомню фамилию охотника. Не знаю. Он как, я так понимаю, ну, наверное, с вашего клуба охотник. Не. С моего клуба только военные американские. Я имею в То виду, есть мы все... не то, что я пошел в тир пострелял, я имею в виду это. Не прям клуб как клуб, а как Я сказать. понял. Я понял, о чем вы говорите. Ну, Я ну. понял. Я Значит, я без думал, проблем. Нет, я хотел просто... спросить, знакомы вы ли с ним, Здесь... нет? Да, я никого даже не знаю. В жизни не видел. Вы представляете? Нет. Я даже не верю. Нет. Хороший ответ. Я даже не верю. Слушайте, а что, почему США флаг я знаю, вот это просто удивительно. Я не пойму, что это. Это большая история. Это не то, что большая история. Окей, хорошо, я вам сейчас расскажу. Это флаг страны, где зарегистрирована моя лодка. На лодке должен быть, объясняйте внимательно, слушайте, на лодке должен быть телефон. Это обязательно по закону. Должен быть телефон, который только под этой лодкой. Так я нахожусь в Америке, этот телефон все равно бьется по лодке, потому что лодка зарегистрирована в этой стране. Через Starlink Go. Starlink Go – это не простая Starlink, это для лодочников. Она другая совершенно. То есть и у меня еще получается, что 2 месяца назад они урезали мои терабайты, то есть мое время на телефоне. Это типа спутникового телефона. И проблема в том, что я использую телефон, потому что они делают мне мозги. Я плачу $1000 в месяц за эту херню, а они мне, урезают во времени, потому что я не использую. И я теперь решил поиграться теперь с ними так. Страна называется Isle of Man. Это по-русски это будет остров Ман. Это маленький, манюсенький остров. Но это страна, о которой очень мало людей знает. И это очень хорошо. Это для тех, кто в клубе, да?
Ну, Это очень хорошо. я про охоту, про вот этот клуб, короче. Для Ну, тех, кто я о в том же. Это очень хорошо. Кипре. Я просто люблю говорить, что Кипр это для простых людей, скажем таким образом. Вон оно даже как. А Isle of Man это для дядь больших. Слушайте, ну так как мы с вами разговариваем обои на великом могучем, я предположу, что все мы с Советского Союза. Вы правильно думаете. Так вот, ваш отец Я там и каким родился. председателем района был, области, кем был? Нет, нет. Мой Секретарем отец был большим якийсь. человеком. Такис, да. Нет, он никем он не был. Я не могу про своего отца рассказывать вам. Нет, Извините, образно, не по той если, теме. если только Образно, и в образно. Большим шуточной форме. человеком, да. Да, я понимаю, я понимаю. Мои родители живут на Садовом кольце в городе Москве. Э, Они там Вулкане. тоже уборщики. Это как, Они там тоже уборщиками работают. У нас семья уборщиков. активы Ну, убирают, наверное, дворников. какие-то в сейфы, да? Да нет, они тоже дворник. Папа дворник. Он же у меня, как это называется, который Ара. Ара. Папа у меня Ара. Почему ара? Он собирает мусор. Нет, он мусор собирает. Он говорит, что он тоже дворник. Только вот вы что-то под Я словом это... мусор другое подразумеваете. Нет, я ничего не подразумеваю, не Оплата дай за бог. стрим. И Ольга сама знает, на что. Стас, спасибо, граф, спасибо большое. Донат пришел. О, видите? И сейчас понеслись донаты. Сейчас мы вас сделаем звездой. Было бы неплохо. М. А А у меня похвастаться... вопрос к вам. Оно вам надо? Оно вам надо? Мне вот как пролетариату, конечно, хочется вот в замочную скважину заглянуть. Как там в клубе, ёшкин зеленый. Ну, сколько вам лет? 42. Окей, если 42, мне 50. То есть вы близко возле меня по возрасту. Так в чем проблема? Покупайте Проблема в том, что я недвижимость. хочу только на это, ну не хочу, а хотел бы взглянуть. А сам, ну я не стремлюсь к этому, что ли, да. У меня нет задачи разбогатеть. Ну, значит, деньги это просто инструмент. Это не для, Да, я это для понимаю, богатства. да. Да, это инструмент, да. Счастливым вы с деньгами не будете. Для того, чтобы быть счастливым с деньгами, то есть нужно, во-первых, никогда не воровать, говорить всегда правду и быть верующим человеком. Тогда у вас будет все нормально. Да. Если вы не будете делать одно из трех, хотя эти три вещи не будете соблюдать, вы никогда не будете счастливы. Вам Бог не даст никогда ни нормальную семью, ни нормальных детей, или внуков, или там все дела. Оно на поверхности будет типа выглядеть нормально, но в реальности вы сами себя будете просто кушать за это. То есть деньги это не так уж хорошо, если у человека нет мозгов, и он не проходит энный этап своей жизни. Человека нужно учить. Я с вами полностью согласен. Вот и все. Это, знаете, многие люди хотят посмотреть и там взглянуть в скважину. Дело в том, что вы реально сильно хотите узнать, что там в реальности происходит. Потому что многие люди, я свои деньги заработал, мне их никто не дал. Я не собираюсь Понимаете? считать ваши Я деньги, же такой... они мне ни к чему. Мне Не. будет просто охота Не, посмотреть. я понимаю. Ну, если вы будете просто общаться с людьми, это очень легко делается. Если вы хотите пообщаться с такими людьми, это легко делается. Берите и одевайтесь. Не так, не на пальцах, просто оделись по-нормальному и пойдите в сигарную комнату. Просто и пойдите общайтесь с мужиками там. И вы увидите таких людей, как я, У меня один из дядек... который курит сигары, разговаривает. Один из двоюродных дядек у меня вот такой, как вы. Ну, Он постоянно где-то. Ну, что-то шевелит, постоянно где-то находится, да. бизнес – это жизнь. Это стиль жизни. А его, кстати, двоюродный когда брат появляется... сейчас в чате у меня. Вот. Здравствуйте, двоюродный брат. Его, не мой, он мне тоже дядька доводится. Ну, нормально, нормально. Семейное дело – это хорошее дело.
Да. Хорошо, спасибо вам за классную такую коротенькую беседу. Вам всего хорошего, удачи. Давайте. Вам также. До Канал свидания. сам себе на уме. Если понравилось, подписывайтесь. Понял. Удачи.